Так, нет. Ой, вот это звук сообщений, да? Это я запись включила. Это я хотела сейчас, вот как раз вспомнила про запись, хотела переключиться. Спасибо. Так, то есть мне не надо включать, да? Ага, отлично. Так, это отключу. Вот, ну раз запись включена, мне себя уже видно. Расскажу о себе. Я Наталья Свинцова, я UX-дизайнер, очень-очень-очень много лет уже. Я не знаю, как правильно назвать, потому что раньше это назывался веб-дизайнер. В принципе, я веб-дизайнер лет 15 уже, то есть с того момента, когда у нас вообще, в принципе, такое понятие, вот как дизайнер сайтов появился, и я решила, что это какая-то классная тема, и надо ее попробовать. Вот, соответственно, в Нижнем Новгороде у нас мало кто вообще знал об этой сфере, вот, и я ездила в Питер, чтобы там вот работать и учиться одновременно, потому что курсов никаких не было. YouTube тогда был не совсем русский на эту тему, и выискивать вот это вот все было очень сложно. Я училась вот прям сразу на практике, я сразу устроилась на работу в компанию в питерскую, прям как приехала. Почему? Потому что вход был в профессию очень доступный тогда, потому что не было таких специалистов, а я что сделала? А я просто в фотошопе нарисовала макет сайта, и с ним пришла устраиваться на работу, и мне сказали: вау, круто, ты знаешь, что такое сайты. Потому что в эту сферу шли в основном из графического дизайна. Вот, соответственно, даже нарисовать просто сайт никто вот не мог додуматься, а я вот додумалась. Когда меня взяли, было так сложновато, но рядом со мной сидели разработчики и вот как бы давали иногда советы, так, строго иногда, иногда нет, вот по которым я училась работать веб-дизайнером. Вот. Это если очень-очень коротко по мне, с тех пор, как я работаю в этой сфере, естественно, за столько лет невозможно быть только дизайнером сайтов. Естественно, за эти годы еще и свой как визиточки делать, и логотипчики, и все-все-все на свете, и упаковочку. Вот, поэтому за 15 лет, вот, в принципе, я могу делать все. Основное я делаю, проектирую сайты, и не надоедает, кстати, поэтому это профессия, потому что каждый раз ты вот как вот тебе вот тут вот что-то надоело, текучка какая-то пошла там в офисе, одни и те же какие-то проекты однотипные даже, вот, раз там логотипчик сделала, разработала какую-то идентику, счастливая, снова вернулась, то есть поэтому получается продержаться очень долго в этой профессии, потому что она такая разносторонняя на самом деле, как дизайнер. Вот, ну, теперь давайте ближе к... Проверю сейчас. Никто ничего не написал, ладно. Да, точно, да. Забыла, что можно тогда не проверять. Пишите в чат. Мне скажут, если кто-то написал, даже прочитает, может быть, вслух. Я все равно вижу, услышу вас. А как вы поняли, надо активно и писать, и можно с места говорить, если будет вас спрашивать, прямо говорить. Я люблю просто вести как бы в форме диалога что-то, вот, поэтому и пишите, и говорите. Вот, кто такой веб-дизайнер, кто такой UX, UI-дизайнер и, в принципе, кто такой дизайнер? Скажите, вот кто такой дизайнер? Что это за человек? Он проектирует, создает внешнюю какую-то оболочку, наверное, которая будет доступна для понимания, там, например, разным категориям людей, там, или, например, подбирает, что, вот, например, церковь нацелен на такую-то аудиторию, должен выглядеть так-то. Ну, наверное, если в общих чертах. Угу. Ну, в целом дизайнер может быть и интерьер, одежды, продукты. Да, а тогда сейчас вот так вот спрошу. А чем дизайнер отличается от художника? Художник, он так видит, выражает себя через творчество. А дизайнер, он создает что-то, чем будет пользоваться человек. Точно, да. И нужно наблюдать. То есть вот чувствуется, что все равно какой-то вот так касались этой сферы, да, и уже понимаете, в чем разница. Потому что очень многие на самом деле не понимают, в чем разница. Тут где-то звук. Ноутбуки, что ли, нет? Нет, показалось. В чем разница между дизайнером и художником? Художник – это вот все про то, как я вижу. Вот я так вижу, и мне абсолютно все равно, что вы думаете о моем творчестве. Вам оно может нравиться, оно может вас раздражать, и мне все равно. Я художник, я это делаю, в принципе, не для вас, а для этого мира, да? А дизайнер нет. Дизайнер, он делает это для людей, чтобы им было удобно, чтобы им было комфортно, чтобы им было красиво, то есть как бы служит людям. То есть дизайнер – это человек, который делает для людей, и его очень волнует мнение этих людей. Вот у нас как раз в чате написали, как дизайнер дизайнит интерфейс продукта и придумывает логику и удобство пользования. Точно, вот, оказывается, у нас вот в чате не
все неосведомленные. Есть люди, которые осведомленные, вот. Да, потому что такие умные, классные фразы говорят. Вот. Ну, соответственно, веб-дизайн и UX, UI-дизайн. Как вы думаете, а чем они отличаются? Ну, вот я пришла как раз, чтобы узнать. В чем отличие? Ну, да, потому что все равно пока еще каша. Тоже, да? Тоже каша. А в чате кто-нибудь знает, в чем отличие между веб-дизайнером и UX-дизайнером? Кто не пишет? Быстро, наверное, сложно написать. Да, у нас пишут одно про внешнее, другое про внутреннее. Ну, похоже, в чем-то, да, похоже, что-то такое, но на самом-то деле все одно. Да, действительно, просто раньше всегда были веб-дизайнеры, а сейчас еще модное слово UX, UI-дизайнер. А что такое? Чатик, а мне вот уже там читают, в принципе, чатик. Пускай будет 2. Пускай будет. Здорово, только тут все равно мелковато получается. Я так это просто в камеру буду смотреть. Так вот, учтите это то, что веб-дизайнер и UX-UI-дизайнер – это, в принципе, одно и то же, просто раньше он назывался веб-дизайнер, а сейчас более модно UX-UI. Это, во-первых. Во-вторых, да, сейчас вот как раз-таки начали задумываться, а как же вот, ну, как стали путаться просто, особенно когда там ищете работу, например, смотрите вакансии, и там где-то пишет веб-дизайнер, где-то пишет UX-UI-дизайнер. Кто я? Мне куда подавать заявку, непонятно, да? Вот, решили, что, наверное, можно вот как раз-таки как-то вот разделить эти понятия, например, что веб-дизайнер – это человек, который вот, ну, просто вот красивенько сделает лендинг, да, и как бы особо ни о чем не будет думать. А UX-UI-дизайнер – это как раз вот, да, вот там про вот то, что внутреннее, да, писали, про внутреннее, про логику, про выстраивание какой-то логики, аналитики, то есть как пользователь будет ходить по нашему сайту, по каким страничкам, будет ли ему удобно заметить вот эту кнопочку или не будет, да, то есть вот это вот уже более серьезное такое продумывание, и вот, возможно, это уже больше относится к UX, UI-дизайнеру, то есть это человек, который уже так берет более крупные какие-то проекты, более серьезно в них вникает. А веб-дизайнер, ну, там вот, да, лендосик какой-нибудь сделаем красивенький, вот, хотя я не знаю, с одной стороны, тоже можно поспорить, потому что лендосик сделать тоже можно, как бы, да, и типичным, там, куда мы пришли, там, не знаю, пластиковые окна, да, потом где их заказать, и там еще пару, почему у нас, и в конце какая-нибудь еще одна форма. Вот. Но можно его сделать и продуманным, то есть более оригинальным, более интересным. То есть даже здесь, в принципе, те же навыки очень даже пригодятся. Так. В чем разница веб-дизайнер и UI? Вот если он без UX, то UI-дизайнер, веб-дизайнер – это тот самый. Ну, в принципе, да, это то же самое, да. Ну, вот как бы просто из-за того, что все путаются, все вот вроде как начали, а давайте сделаем так, что веб-дизайнер это будет просто вот, ну, так вот попроще и покрасивее, там вот что-нибудь такое. А UX и UI это такой вот прям типа сложно. Возможно. А может быть, это тоже какой-нибудь там, не знаю, маркетинговый ход, потому что веб-дизайнер уже не так, может быть, продается, да, там UX, UI продается круче, возможно. Вот, так что учтите, что по сути это одно и то же, да. Я буду, знаете, тоже вопрос задавать. Может быть, UX, UI более широкое понятие, потому что, ну, веб это завязано. Ну, вот как бы да. А UX может быть, например, ну, веб это и мобильное приложение, например, а есть какие-нибудь десктопные приложения. Да? Он может спроектировать что-то не веб, например, UX, не вебовское. Ну, сервис, в смысле, да, приложение. Да, ну, приложение просто есть, допустим, не веб-приложение, а десктопное приложение. Он тоже может спроектировать. Там же тоже есть. В принципе, да, но как бы если ты умеешь проектировать сайт, то ты можешь спроектировать и приложение. Тогда ты уже не веб, поэтому я и говорю, что... Вот здесь, ну, так копнул, что, мне кажется, никто так не копал даже. Ну, да, может быть, раскопаем все-таки, да, как-то, хоть как-то разобраться, но учтите, что как бы вот вы закончили курсы, например, веб-дизайнера или UX, UI-дизайнера, отправлять резюме можно и туда смело. Вы и там, в принципе, справитесь. UX, UI, да, еще, кстати, ну, UX, UI про интерфейсы. Ну да, вот мобильное приложение, но мне кажется, как бы и веб-дизайнер, в принципе, если вот он закончил хороший курс веб-дизайна, он может и мобильное приложение спроектировать точно так же. То есть и то, в принципе, про интерфейс. Вот, то, что разница с веб-сайтами и любым другим интерфейсом,
ну, не очень она большая, если вы знаете принцип, по которому создается вот этот вот интерфейс. То есть вот если знаете психологию пользователя, то вы сделаете и приложение на этой основе, на этих знаниях, и сайт можете сделать. То есть как бы вот хороший курс веб-дизайнера – это отлично покрывает и UX, UI дизайн. Поэтому не путайте, все одно и то же, в принципе. Вот. Но, может быть, да, там UX, UI как-то более глубже копает вас, действительно. Вот. Вроде бы разобрались. Скажите, есть какие-то еще вопросы или догадки? Может быть, сейчас поразбираем, в чем же разница? Или пойдем чуть дальше к следующему вопросу. Стало понятнее, что одно и то же по факту. Ну, тогда давайте пошли дальше. Так, это напоминалка вот такая вот небольшая для тех, кто вдруг в чате не в курсе, да, что такое UX, UI, и там, не знаю, постеснялся написать. А, кстати, у нас вроде кто-то это писал, да, что UX, UI, непонятно, что это такое. Вот UX – это user experience, то есть это пользовательский опыт. И еще проще говоря, это вот про удобство и логику. То есть про где, что у нас находится на сайте, а где это сделать так, чтобы это было виднее и удобнее для пользователя, как сделать так, чтобы он быстрее нашел вот эту информацию или вот эту кнопочку. Это все UX. UI – это пользовательский интерфейс, юзер-интерфейс, но еще более простым языком это что-то по красоте, да, какого цвета оно должно быть, какая обводочка должна быть, толщина обводочки и так далее. То есть вот если сложно запомнить, чтобы не путаться, вот что такое UX и UI. UX – это вот про удобство и логику, UI – это по красоте. Ну, это вот хоть как-то, чтобы не путались потом вот эти вот буковки у всех. Я надеюсь, максимально попроще формулировку сделала. Напишите, понятно, как бы это или нет, или все-таки надо как-то поглубже разобрать что-то, какое-то вот из этих вот выражений, или все понятно, что такое UX, UI. Так что же такое UX? А что это такое, про что? Где у нас на сайте UX? Ну, то есть расположение, грубо говоря, да, там, например, каких-то вот вкладок, грубо говоря, что вот эта вкладка там для пользователя находится, ну, должна находиться здесь, он ее здесь легко найдет, например. Ну, как материал будет выстроен, определенная подача. Вот, а опять же, на какую аудиторию нацелен сайт, то определенная информация, она же будет, может по-разному быть изложена. И это как бы UX получается. Точно. А UI? Чтобы это выглядело тоже красиво. Вот, отличный способ проверить, поняли или нет. Это сразу переспросите. Ладно, надеюсь, что остальные тоже поняли. UX – это то, как пользователь считывает информацию хоть на сайте, хоть с приложения. То есть если вы знаете вот эти основы UX, они вам, в принципе, пригодятся и в приложении, при разработке приложения, любого сервиса, и в том числе сайта, потому что паттерны поведения у нас везде одинаковые. Да? В приложении, наверное, другие паттерны, потому что человек там привык еще и к паттернам своего телефона, что там на iOS так надо. Есть нюансы, да, но вот, например, когда мы разрабатываем веб-сайт, у нас всегда есть мобильная версия. И, в принципе, она как бы работает тоже так же на телефоне, и мы изучаем, как бы получается, и то, и то. Поэтому человек, который очень хорошо изучил, там, не знаю, веб-дизайн, он разработает любое мобильное приложение, потому что паттерны там, как бы везде одни и те же. А веб-страничку без мобильной версии уже никто не делает сейчас, поэтому изучается и мобильная версия, то есть все адаптивы, и планшет в том числе, то есть все это изучается, все паттерны поведения пользователя. Вот. Но они на самом деле все из нашего физического мира перекладываются на вот веб-мир. Может быть, если вы там на курсах где-то вот касались этого, вы в курсе, да, наверное? Какие-то вот принципы из UX знаете, нет? Помните что-нибудь? Взгляд вот такой вот, да, кстати, может быть, если в чате кто-то успеет тоже написать, вот какие вот паттерны самые известные, может быть, вот вы знаете из UX-ов. То есть, вот, например, как человек считывает экран, элементарный, да, какой-то паттерн, который все знают. Как вы сказали, считывает экран? Ну, там разные варианты давали, что это или как Z. Типа буква Z, как F, да. Есть такое.
Но это тоже все можно, как бы, знать это хорошо, но оно можно его как бы переломить. То есть если у нас будет абсолютно пустой экран, и в самом нечитаемом месте у нас будет что-то такое жирненькое, то, ну, ты хочешь, не хочешь, все равно посмотришь вот туда, да, как бы система будет сломана. И вот как бы зная вот все вот эти вот механики, мы можем влиять на пользователя, да, то, куда он посмотрит. То есть куда мы ему скажем смотреть, туда он и будет у нас смотреть. Вот никто тут не пишет, здрасте. Ладно, тогда попробуем, здрасте, двигаться дальше. Вообще так круто, что в такой прекрасный осенний день кто-то доехал сюда. А то я думаю, так одна буду стоять здесь и разговаривать с онлайн-пользователем. Так, а сразу тоже вот хотелось, например, сказать, для кого подходит профессия UX-дизайнера. Вот это пришли, а вы из какой сферы? Ну, я wannabe IT. Что это? Может быть, в IT. Да. О, господи, я думаю, еще одно направление. Думаю, сколько их уже? Я не успеваю просто. У нас команда, все, разработчиков вот так вот растет. Ну, еще одно направление. Ну, мы сейчас про дизайн, то есть Да. куда, в какую сферу? В дизайн, в разработку? Ну, разработка, да. Ну, у меня был опыт работы как и с дизайнером, так и, собственно, опыт дизайна. С дизайнером и с дизайном, да? Да, да. Мгм. В фирме. Мгм. Соответственно, аппликация дизайна. Да. А курсы не заканчивали, нет? По дизайну нет. Ага. Ну, я говорю, просто спрашиваю, как бы вот, как вот там преподносить информацию всем, насколько вот люди хорошо вот эту сферу знают. То есть где я могу не останавливаться подольше, где мне надо остановиться подольше, чтобы попытаться как-то вот объяснить, что это такое, и зачем это, и как это вообще все происходит. Это что такое? А я сейчас пущу. Все. Надо это типа пускать, да, кого-то. Так вот, в общем, мы примерно поняли, кто такой дизайнер, да, что он делает, проектирует сайты. Мы примерно поняли, как он это делает через UX, да, знание UX, психологии пользователя. Ну и, в принципе, неплохо бы еще и знать, как, наверное, цвета сочетать, да, что-то по композиции немножечко знать, тоже было бы очень неплохо. Давайте подумаем, для кого же подходит эта профессия. Просто сейчас вот все равно все пришли как такие вот, ну, неопределенные, то есть хочется посмотреть, попробовать, а что это такое. Вот как вы думаете, какому человеку подойдет эта профессия? Какого склада характера, не знаю, вот, какие хобби могут быть у этого человека? Да? Если говорить именно про дизайн, то, наверное, какой-то более творческий подход. Если говорить про именно бэкэнд, то там уже, наверное, более математический склад ума, работа с данными. Ну, мы вот сейчас про дизайн пробуем, Дизайн. да, больше Это разобрать дизайн. именно человек творческий, который, ну, есть, наверное, чуть вкус, хотя есть и всякие сервисы, чтобы полить добавить то же самое, которое Верно. чтобы было вот понимание, то, что вот он делает для себя прежде всего, чтобы ему было приятно на глаз все видеть. Потому что, чтобы пользователь оставался на том же самом сайте, нужно, чтобы ты сам на нем хотел остаться, чтобы было это приятно видеть, то есть разметка всякая, отступы. Это очень важно, и именно умейте ставить акценты. Все верно, да, я просто сейчас еще вспомнила, когда дизайнер сделал какой-то проект, его вот могут спросить вот так подойти, тебе самому-то нравится вот это? Как вы думаете, какая реакция большинства дизайнеров, если не у всех? С кодом также. С кодом также? Ну, Да. как бы нравится, ну, да, нет, нравится, вы не подумайте, ну, Оно конечно, работает. я бы мог лучше, но мне нравится, это что-то типа такого. Главное, не начинать переделывать, не натягивать. Да, это бесконечно. На самом деле очень сложно сделать проект так, чтобы тебе вот прям вообще нравилось, потому что, ну, нет предела совершенства, тебе все время кажется, что надо улучшить. И вот как бы очень хороший навык уметь вовремя остановиться, да. Да? Так, дотошный человек, умеющий представить себя на месте другого, чтобы понять, насколько удобен продукт. Да, но это, да, вот это, наверное, называется эмпатичный человек, либо дотошный человек, да, тоже подходит. Так,
Я окончила программную инженерию, но понял, что кодить не нравится. Попробовал дизайнить веб-сайты, понял, что душа лежит именно к этой сфере. Бывает, конечно, такое тоже бывает. Вот это классно, то, что сейчас такое вот время, когда можно и тут попробовать, а не учиться 5 лет, потом понимаешь где-то на 4 курсе, что что-то не твое. Вот этим очень здорово, то, что вот вход в профессию есть, причем хорошую профессию и достаточно какой-то доступный срок все равно. Более-менее, конечно, там, если вы хотите там развиваться, да, это тоже может занять годы, это, в принципе, бесконечно. Да, в общем-то, творческим человеком нужно быть все-таки, потому что у нас же есть UI, да, с которым тоже нужно работать, чтобы и цвета уметь там как-то сочетать, и композицию. Да, даже если вы не умеете, действительно есть куча сервисов, чтобы вам помогли там сочетать цвета как-то. Если вы человек, который стремится в этой сфере обучаться, и вам оно нравится, вам нравится играть с композицией, вот это тоже ваше, да. Ну и, естественно, вот про дотошность, это тоже важный фактор. Ну, так у нас не просто UI, да, у нас же еще и UX, то есть нам надо докопаться, разобраться, а как людям будет интереснее, а как людям будет красивее, или красивее, не знаю, как правильнее, и как им будет удобнее, да, вот чтобы вот разобраться, вот куча каких-то вот аналитических моментов, да, вот нужно решить. То есть если нравится вот какая-то вот аналитика, что-то разбираться, что-то думать, это тоже ваше. Если вы любите думать о людях, если они вам нравятся, это тоже ваше. Вот, то есть вот как сделать вот этим людям так, чтобы им было удобно, да, это вот прям профессия дизайнера, вот любого даже, вот, чтобы сделать классное кресло, нужно думать о людях, они должны вам нравиться, что вы сделали классное кресло, удобное, чтобы им было комфортно сидеть, вот. То есть творчески с какой-то аналитикой, да, чтобы вот докопаться, разобраться, потому что это не просто вот там сел и раз такой вот баннер какой-нибудь сделал, да, красивый, главное, чтобы красота была. Нет, это очень долго, то есть мы там 1000 окошечек туда-сюда двигаем. А что будет, если я стрелочку сдвину на 50 пикселей правее? Это будет лучше или нет? Или все-таки вернуть на место? И вот сидишь, вот эти вот детальки, мелочи постоянно высматриваешь. А что, если я чуть-чуть пониже подвину, так будет лучше заметно или нет? Вот эта вот дотошность, если вы очень усидчивый за компьютером человек, это ваше. Вот, хотя... Еще вот там ходят слухи, что как бы кто интроверт, им подходит. Не факт. Главное, чтобы вы могли действительно долго сидеть, да, за компьютером и что-то делать. В принципе, мне кажется, тут как и у разработчиков тоже. Главное сидеть подольше. Если нравится сидеть подольше, это ваше. Вот. Конечно, перерывы иногда нужно делать. Я вот остаюсь. Так, поехали дальше. Понятно, да, примерно? Вот, ну, ко мне просто хочется, чтобы вы могли тоже немножечко там разобраться, а мое ли это мне подойдет, чтобы в голове так подумать, что, ага, так, ну, посидеть я могу за компьютером долго, поразбираться, ну, да, мне, в принципе, нравится там что-то покопаться до какой-то там сути, чего-то еще, там, порассуждать о чем-то, людей я люблю, да? Вот, и как бы, ну, и играть с композицией мне тоже нравится, поэтому, да, возможно, это мое. Надеюсь, у вас были сейчас такие мысли. Поехали дальше. А теперь давайте подумаем, какими навыками, что должен уметь и какими навыками должен обладать, ну, давайте назовем веб-дизайнер, сегодня будем чуть покороче, ну, или UX, UI-дизайнер. Насмотренность, то есть интересоваться, наверное, да, должен дизайном в любой сфере, сразу говорю. Человек интересующийся. Так, и что еще должно быть? Пишите в чате тоже, я вот вижу, буду так вот поближе наклоняться и читаю. Что должен уметь как дизайнер? Какие навыки, вот, чтобы устроиться? Может быть, уметь структурировать информацию? Точно, да. То есть логическое вот это вот мышление, да, умение... То же самое меню, чтобы сделать. Да, да. Чтобы поработать с информацией на сайте, нам нужно вот уметь структурировать всю информацию, точно. Какие еще вот, может быть, качества, может быть, навыки, вот не только вот какие-то вот практические там навыки. В плане программ. Вот, давайте с программ начнем, самое основное. Должен знать какие-то программы, да? В каких программах работают дизайнеры? Я в Figma собирала, ну, как бы Ага. страничку для задания. Ну, возможно, какие-то навыки дополнительные, может, там, с фотошопов, чего-то еще, что можно создавать какие-то, ну, там, рисунки, картинки, Мгм. ну, контент. грубо Классные говоря. арты. Да, Figma – это обязательно для нас.
то их, в принципе, я бы и Photoshop на самом деле тоже назвала обязательным. Потому что, ну, все равно без него как-то вот, ну, никуда, у него больше функций все равно, чем Figma. Может быть, я так говорю, потому что я, извините, как бы 15 лет собирала сайт в Photoshop, я не знаю, вот, но мне кажется, Иллюстратор насколько важен? иллюстратор важен, потому что, когда вы работаете в компании дизайнером, даже пусть веб, все равно кто-нибудь подойдет и скажет, слушай, сделай нам визиточку корпоративную или еще что-нибудь. Ну, как бы, ну, не нанимать же там другого какого-то дизайнера графического, когда у тебя сидит свой дизайнер. Вот, поэтому вот то, что идет на печать, все равно в процессе жизни дизайнера лучше бы это тоже освоить, потому что оно и пригодится, да, и в плане заработка вам тоже пригодится. Если вы будете работать на фрилансе, то гораздо лучше, когда вы, ну, можете не только заказ на сайт какой-то взять, но и этому же заказчику, например, сделать и там логотипчик заодно, и оформить соцсети, там, и все-все-все, да, то есть ваш чек будет просто увеличиваться, и ему не надо никого еще там искать, бедному, да, потому что найти специалиста – это очень сложно. Поэтому желательно, конечно, знать еще какие-то программы, да, если вы, там, не знаю, motion дизайн какой-то освоите, тоже будет супер. Вот, Figma обязательно, но мне кажется, все равно какой-то Photoshop лучше освоить. Вот, мне кажется, он все равно еще останется. Ну, если Figma не превратится практически в Photoshop, ну, не знаю, когда это будет, а нам надо жить сейчас, поэтому… Это потому что Adobe купил Figma. Когда-нибудь оно это случится, да? Да. Может быть. Но вот пока еще у нас есть время, вот, потому что даже если мы там вспомним, что у нас есть нейросети, да, где мы можем какой-нибудь арт якобы сгенерировать, но так его надо правильно как-то сгенерировать, и надо как-то даже разбираться хотя бы, а красивый ли арт я какой-то сгенерировал, да, это опять-таки ваши вот вкусовые какие-то навыки, да, там композиции и цвета. Вот, даже все равно, если генерировать, надо какие-то основы там знать. Вот, когда работать в Photoshop, очень хорошо это все прокачивается. Вот, еще какие-то качества, вот, какие качества важно иметь дизайнеру. Даже уже не навыки, то есть работа, да, какая-то вот в программах, а вот качества какие-то вот человеческие еще. Может быть, и знаю. Заказчиком. Так. Понять, что ему нужно, и уметь как-то согласовывать. И свое видение при этом оставить, как это должно быть. И при этом, чтобы заказчик своими правками не начал получить твой проект. Точно. А это как можно, вот умение общаться, это вот как можно так обобщить? Вот? Ну, да, можно конкретнее. То есть практически навыки психолога, да, чтобы знать, как общаться с заказчиком, вот, деловое общение, эмпатия, было бы неплохо свое видение иметь. Но свое видение обязательно надо иметь даже все равно, потому что заказчики не всегда вообще имеют какое-то видение и ждут это видение от вас. Умение презентовать свое видение заказчику. Точно. Потому что заказчик часто сам не знает, что он хочет. Умение презентации, то есть умение разговаривать, что-то рассказывать, то есть это тоже опа, и, оказывается, навык выступления какой-то минимальный нужно. Потому что даже если вы приходите к одному человеку, да, к заказчику, и начинаете презентовать свой проект, вы все равно должны это сделать как-то классно, как-то интересно, нежели вы, ну, вот здесь у меня вот кнопочка, вот тут, и он вот сидит такой, что это такое ты мне сделал, да? Вот, а если вы скажете, вот это вот у меня логотип, потому что вот он здесь вот такой вот должен быть, вот здесь у меня такая вот кнопочка, вот потому что должна прям вот ее сразу видеть, да, и человек сидит, ух ты, Мне какой кажется, логотип – это отдельная тема, когда ты смотришь, логотип. Когда дизайнер начинает рассказывать, почему он именно такой. Вот оно что, да, оказывается. Окей. Это как это современное искусство, приходишь смотреть картину и не понимаешь, что это такое, да, потом кто-нибудь подходит, вы знаете, художник хотел сказать, что вот это, и ты думаешь, вот это да. Примерно то же самое, да? А там точка на холсте. Да, примерно то же самое. Да, то есть вот умение, оказывается, хоть как-то там презентовать, то есть выступать, да, вот нельзя сказать, что ты должен прям, поверь, там быть дизайнер. Да, за вас, с одной стороны, может презентовать работу, если вы работаете в компании, в крупной, менеджер ваш, но мне кажется, он все равно может презентовать не настолько ярко и классно, как дизайнер. То есть я здесь все делаю, мне здесь вот, ладно, почти все нравится. Вот, и я знаю, вот каждый элемент, я знаю, что и зачем я где поставил. То есть если вдруг заказчик меня спросит, так, а вот это вот оно, зачем здесь вот такое, да? У менеджера, который вот не в курсе вот этого нюанса, у него, да, он такой,
как бы не знаю, что сказать. Вот за эту секунду у заказчика уже они не знают, что они делают, они не знают, что мне ответили. Блин, придется взять все в свои руки, да, и делать за них. У дизайнера, который знает, зачем он это вот делал, вот этот нюанс, да, он сразу же ответит. Ну, хорошо бы сразу ответил, хорошо бы он знал. Но этим мы отличаемся от художников, да, потому что я так вижу, а дизайнер всегда скажет, почему он вот так вот сделал. Вот, то есть все равно нужно уметь общаться, рассказывать, презентовать дизайнеру все равно, да, даже если вы работаете в большой компании, потому что команде тоже нужно доказать что-то, рассказать, даже тому же менеджеру все равно, да, проект-менеджеру тоже нужно как-то это презентовать, чтобы и он тоже принял, да, там вот эту всю команду, чтобы приняла, вот. Поэтому тоже... С верстальщиками надо потом взаимодействовать и тоже им объяснять. Коммуникабельность. Что такое вздох тяжелый? Это отдельная боль. Почему боль? Но вот были там моменты на проекте, да, когда ты не понимаешь, а почему так? Вот зачем? Можно было сделать проще, как-то там посидеть. Ну ладно. Ну, раз заставили, да? Ну, вот этим, делать. да, вот это вот и хорошо, то, что вот нужно и, видите, даже разработчикам вот презентовать, объяснить, зачем. То есть он понимает, что это вот прям сложно делать, но тебе вроде как зачем, да, когда вы говорите, что это работает вот так, да, там. Это нужно для того, Да, чтобы да. есть общая цель, и надо как-то И тут как бы то же самое, конечно, ну ладно, но только оно, наверное, уже будет, ну ладно, тогда посижу, тогда сделаю, да. Дизайнер тоже должен гибким и решить, да, ну, раз так удобнее разработчику, может, тогда... Здесь очень тонкая грань, да, и можно двигаться очень долго. Да, вот какие-то вот нюансы, как куда мы можем сдвинуться как дизайнер, да. У нас есть определенные какие-то моменты, за которые вот нужно даже иногда в дизайне схватиться и держаться, потому что вы точно знаете, что паттерн поведения пользователя вот такой, и вот это он считает классно, а вот то, как просит, например, заказчик или команда, вот точно все сломает. Есть моменты, где вот, ну, неважно, вот действительно, вот вам кажется, на ваш взгляд, что вот это было бы красивее просто вот так, да, там, например, и команда говорит, нет, давайте сделаем вот так, и тот же заказчик, да, и вот тут можно было бы поспорить, но иногда думаешь, ну, зачем, потому что вот от этого продажи не упадут на 90%, да, вот от этого элемента упадут, и я буду за него как бы доказывать, да, до последнего, из-за этого не упадут. Ох, с ним, ладно, сделаем тебе там красную какую-нибудь ленточку, 7 красных линий как-нибудь сделаем, да, вот. То есть есть моменты, да, ну тут вот именно коммуникабельность уже, да, презентацию, уметь себя презентовать, свой проект презентовать, защищать свой проект, умение коммуницировать с командой, потому что мы работаем в основном с командой. Графический дизайнер, да, он может работать один, он разработал визитку, отдал в печать, как бы и все, да. У веб-дизайнера, UX-дизайнера у него команда обязательно всегда. И не можем работать в одиночестве, поэтому мы должны быть хоть немножечко экстравертами, ну или хотя бы экстравертами по переписке, раз уж на то пошло. Потому что очень много разработчиков, которые прям такие глубокие интроверты, и вот они как раз-таки не любят общаться напрямую, вот с ними начали что-то переписываться. Вот. То есть мы работаем с командой, мы должны как бы... не нарушать покой, баланс компании, общаться, отстаивать, доказывать. Плюс вот с заказчиком, да, нам иногда приходится работать именно с заказчиком. И вот скажите, что самое тяжелое вот в нашей работе дизайнера, я говорила, что там это плюсы и минусы, да, вот нашей профессии. Вот во всем, наверное, плюсы, и есть вот такой один большой минус, который приходится ради этих плюсов терпеть. Работу заказчика. Еще чуть-чуть вот как бы раскопать вот эту тему, да, может быть, работа с заказчиком, но что там такое вот самое для нас сложное, тяжелое? Правки. Да, это получение права, потому что, ну реально все равно же, вот мы же как творим, да, вот мы это делаем, мы это создаем, все такое классное, там все, и все, здорово, я сделала, и тут мне говорят, не надо вот так, это было больно. Вот это на самом деле очень... тоже нужно уметь пережить вот этот момент, потому что его там... Это самое тяжелое, наверное, такое вот в работе дизайнера, когда ты сделал какой-то макет, и тебе вот говорят, что вот это не то, вот это не так, а ты вот был в этом уверен, что вот это точно классно, но сработает. Оказывается, нет. И вот тут, опять-таки, знание психологии, да, как общаться, как нам ответить заказчику, это нужно там подышать, отойти, развеяться, поговорить,
успокоиться, а потом только ответить: хорошо, я поправлю. Да? То есть уметь вот это вот себя стабилизировать, да, и уметь общаться с заказчиком, то есть знать, как ему ответить, чтобы нечаянно вы не выпалили ему: да сам ты такой, как бы, да, и все, и ваш проект куда-нибудь улетел, и вам не заплатят, и вы расстроились в профессии, сказали, что это не мое, да. Вот знание психологии очень важно. Вот видите, мы сколько уже и с командой общаться надо, и с заказчиком тоже надо. И где еще нам может пригодиться психология, такая вот на минимальном каком-то уровне знания психологии? Психология пользуется или что-то? Точно, да. И самое основное, нам очень сильно помогает это знание, причем базовое. Я не говорю там, что надо гештальт сейчас изучить, да. Нет, прям базовое, абсолютно базовое какую-то психологию, понимать, какие паттерны у человека есть, да, как он реагирует на что-то. Потому что, в принципе, то, как реагируем мы в физическом мире, мы примерно так же реагируем и на веб-пространстве. Вот, то есть базовые знания психологии вам тоже нужны, потому что, ну, вы же для людей это все делаете, вы же должны понимать, как это все вот устроено у нас, да, какая у нас реакция на что-то может быть. Если там что-то у нас будет бесконечно мелькать, мы же знаем, что человек это раздражает, да, это привлекает внимание, любая анимация привлекает у нас внимание, но если ее слишком много, она может раздражать. То есть вот мы ищем вот эти вот балансы, основываясь на каких-то вот знаниях таких базовых по психологии. Так, нет, мы еще не все. Есть еще вот какие бы знания еще нам помогли при создании какого-то хорошего, качественного веб-сайта. Вот с подсказкой сказала, если что, в чатике тоже пишите, если вы догадались. Психология пользователей. Это мы вот изучили. Работа в программах, там еще сказали. Знание композиции, да, вот даже, ну, чувство вкус, по-моему, даже вот где-то на самом деле писали. Ну, свое видение, наверное, вот я подумала, да. То есть композиция, ну, хоть какие-то вот навыки, да, как сочетать цвета, какое-то цветоведение хотя бы пройти, композицию какую-то хотя бы пройти, чтобы ориентироваться, то есть чтобы вот вкус какой-то был, как скажем, это творческие навыки, наверное, да. Еще, чтобы вот сделать качественный, хороший, классный сайт, который работает. Какой нам еще вот... Какое-то такое системное, наверное, мышление, чтобы видеть не только там каждый красивый экран, а чтобы понимать, как это будет все вместе, если особенно многостраничный сайт. И это тоже... Так, ну вот, может быть, здесь вот можно как-то продолжить копнуть. И вот еще один такой навык у нас почти так вырисовывается. То есть в чем еще хорошо бы разбираться нам, чтобы сделать правильный... Ладно, скажу еще проще. Продающий сайт. Точно, да? Да. Хорошо бы разбираться еще в интернет-маркетинге, хотя бы чуть-чуть, потому что вам надо понимать, как расположить тоже вот эти элементы, чтобы не просто было удобно человеку пользоваться, но чтобы еще и до цели какой-то дошли, да, например, чтобы человек что-то купил, заказал быстрее. Вот здесь уже подключается и знание маркетинга, да. Вот, так, в чем, кажется, да, навыки разобрали. Сейчас проверим, давайте проверим. Так, работа в графических программах, да, работа желательно еще и в разных графических программах, это будет еще круче. Иметь представление о композиции, так сказали, да, ведь молодцы даже, общаться с заказчиком, то есть хотя бы немножечко какой-то психологии, общаться с командой, знание маркетинга, наблюдательность тоже, по-моему, кто-то вот то ли писал, то ли мы говорили про наблюдательность, то есть нужно быть еще и наблюдательным человеком, то есть дизайнер – это тот, который наблюдает, ну, я же говорила, что людей-то надо любить, ими надо интересоваться, за ними надо наблюдать, и тогда у нас пополняется вот эта вот база наших знаний о том, как действует человек в какой-то ситуации. Например, если мы пойдем разрабатывать интернет-магазин, там, не знаю, запчастей, да, то мы хотя бы раз должны сходить в реальный магазин и посмотреть, а как же там вот выбирает вот целевая аудитория, как она выбирает эти запчасти, как они берут, крутят там в руках, а может не крутят, а может быть только внешне их все время изучает, да. То есть надо понимать, как человек в магазине с физическим миром взаимодействует, чтобы понять, а как же он тогда будет взаимодействовать в интернет-мире, да. То есть если мы видим, что у нас в магазин заходят люди, и как вот они даже вещи просто, вот мне кажется, все практически подходят к полке, когда видят что-то интересное, обязательно возьмут. Потрогать, да. Мы такие, ага, тебе надо потрогать это, да. Запомним этот момент. Там, не знаю, понюхают, покрутят, повертят, порассматривают, заглянут сюда, там, да, поставят. И мы потом после этого приходим домой, нам нужно разработать интернет-магазин, и мы такие вспоминаем, так, как выбирают люди офлайн? Трогают, так, отлично. Как мне это здесь восполнить? Потому что здесь мы в интернете лишены кучи чувств, да, мы не можем ни понюхать, ни покрутить, ничего, да.
отлично, начинаем думать, значит, нам нужны какие-то определенные, может быть, фотографии, да, там более крупные какие-то фотографии, может быть, 3D подключить, может быть, мы должны добавить сюда какой-то видеообзор чего-то, да, то есть вот мы видели, как человек покупал, мы понаблюдали за ним, теперь мы прекрасно можем сделать классный сайт на основе того, что мы уже изучили вот это в офлайн-мире, да, поэтому наблюдательность – это прям наше самое основное. Ну, или такой самый простой тоже, что я когда-то тоже говорила, едете в маршрутке, делать нечего, вы заглядываете, в какими приложениями там молодежь пользуется или еще поколение. Вы же не знаете, для кого вы потом будете разрабатывать, да, там сайт, хоть приложение. Вот, ну, вы будьте в курсе, чем сейчас пользуются. Или обращайте внимание, как там ваши бабушки, мамы с телефоном обращаются, да, как они там. Как на калькуляторе, наверное, да, практически у всех. Вот, то есть вы разрабатываете какое-то приложение или веб-версию, да, мобильную версию какого-нибудь сайта, вы это вспоминаете, то есть как моя мама там держит в руках телефон, а как она там что-то нажимает, да, и начинаете разрабатывать и располагать кнопочки так, чтобы вот ей было удобно, да, вот. Поэтому наблюдайте, смотрите, интересуйтесь, люди вообще такие интересные на самом деле, очень классные. Вот, и про вкус. Да, ну, он как бы тут, естественно, должен быть, да, он должен развиваться, если его по какой-то причине, может быть, и не был, хотя, мне кажется, мало таких людей, которые считают, что у них нет вкуса. Мне кажется, все люди, вот уж в чем, а думают, что в дизайне они разбираются, особенно это, как бы все заказчики, да, вот, каждый думает, что он разбирается. Вот, если кто-то пройдет мимо монитора, за которым работает разработчик, вот так вот, то как бы ничего не понятно, да? Если он пройдет мимо монитора, где работает дизайнер, он так, да, что-то там цвета, там не те какие-то. То есть у каждого у нас все равно сформирован какой-то вкус, вот, но нам, дизайнерам, лучше его еще и развивать постоянно. Как его можно развивать? Смотреть, повторять чужие работы можно. Это классно, кстати, да, такой практика, классная практика, повторять какие-то работы, да, очень хорошо работает. Смотреть какие-то работы, чужие работы, постоянно отсматривать работы. Обратную связь, наверное, просить, чтобы понять, как окружающие воспринимают. Ну, какой-то... Обратная связь, да, тоже неплохо, но как бы вкус она, конечно, не сформирует. Нет, но можно, например, брать обратную связь от разных категорий людей и сравнивать, то есть какие-то выводы. Это уже классный опрос, да, это вот уже скорее вот работа с людьми, да, это вот UX-исследование, это, да, уже называется, в принципе, да, тут тоже посещать Dribbble, Behance точно, еще можно, конечно, Pinterest, но здесь опасно. В Pinterest, если попадете не на ту картинку, то все, ваш вкус пойдет куда-то вот опять к коврам на стене, наверное. Там опасно, но вот если вы уже чувствуете, что у вас уже хорошо развивается вкус, то можно брать Pinterest, там тоже удобно как бы подборки классные получаются. Вот, да, постоянно смотреть вот эти сайты, да, которые тут написали, и Dribbble, и Behance, где привыкли. Ну, я рекомендую хотя бы с одного начинать, да, потому что обычно, когда увидишь какую-нибудь подборку, 15 сайтов для там прокачки вкуса дизайнера, какой ты запомнишь из этих сайтов? Никакой. Поэтому вот Behance всегда советую, чтобы каждый его точно знал. Остальные уже, вот если умеете в Dribbble, да, там что-то вот перфить смотреть, отлично. Если научились Pinterest, то еще лучше. Вот. Да. И... Мне еще кажется, что вот слово «вкус», оно такое очень общее. И да. если для себя его подразделить, что вот цвета, композиция отдельно, и прокачивать как-то это по отдельности, это будет немного лучше, чем как-то вот красиво или некрасиво. Да, но это как бы вот мы когда открываем любой сайт, мы сначала общую картинку увидим. Вот. И когда мы открываем, мы вот каждый раз попробуйте себя ловить на мысли, что, о, сайт классный. Так, а стоп, а почему он классный? И начинаете разбирать. Так, у него классная композиция, у него классные цвета, да, и это у любого человека. То есть мы сначала открываем, и вот первое ощущение, ой, что-то не то, да, там сайт, какой-то вот он некомфортный. Почему некомфортный? Композиция вся плохая, там куда-то все поехало, верстка какая-то не очень комфортная для чтения, да. То есть все равно мы вот это все подразделяем, но это уже когда мы прям вот изучаем, как именно проектировать, да, наш сайт. И еще вот тут я, не знаю, называю это гибкий вкус, как его еще попонятнее назвать, это умение воспринимать все новое, вот как-то вот так. Потому что одно дело, да, мы развили вкус, но если мы не умеем воспринимать новые тренды, у нас он вот на каком-то том уровне так и останется. И очень много таких дизайнеров, которые вот научились где-то там вот что-то делать, и все, и они затормозили. Они до сих пор там уже 10 последних лет делают там, не знаю, какой-нибудь сайт, материал, да, дизайне. Вот. Нам главное научиться
подхватывать какие-то новые веяния. Иногда это бывает сложно, потому что бывают такие какие-то новые тренды выйдут, и ты открываешь, там смотришь сайт и думаешь, боже, как они это все сделали, ну это некрасиво, ну что это не видно, что некрасиво. Вот здесь я тоже советую все опять закрыть, завтра опять открыть, если такие же мысли снова закрыть, потом на следующий день открыть, и вот до тех пор, пока вот у вас не появятся мысли, ну что-то в этом вроде бы есть, да. Вот, еще лучше, если потом появятся мысли, да классно, а еще лучше, когда вы уже потом сами не заметите, как будете делать вот в каком-то таком стиле. Поэтому мы учимся принимать вот новое что-то, да, вот новую какую-то графику, новые стили, потому что иногда они действительно бывают такие очень спорные, на первый взгляд, когда вот, выходит какой-то тренд, и ты думаешь, ну, разве это нормально, а потом хоба, и все так делают. Вот. Поэтому очень важно, да, быть таким гибким. Поехали дальше. Сколько времени нужно учиться на дизайнера? Как вы думаете? Ну, в целом можно всю жизнь, но нам вот хотя бы вот на уровне, вот, чтобы вот сделать хороший сайтик. Ну, допустим, не великолепный, может быть, не супер-супер-супер, но вот хотя бы хороший такой, может быть, даже продающий сайтик сделать. Сколько нужно учиться? Не знаю, я долго учусь, мне кажется, еще не приучилась, хотя уже 2 сайта сделала. А какие сайты? Интернет-магазины или... Один доставка еды. Ага. Но мне кажется, что я не научилась. Вот здесь вот, если вы в чате тоже не пишут догадки, здесь тоже очень сильно делится. Вот сколько я учусь и сколько я практикуюсь. Вот это очень важно прям понять, потому что научиться этому можно там за 5-6 месяцев, но вы опять-таки не будете себя чувствовать каким-то дизайнером, который может сделать любой сайт, потому что у нас есть такая большая практика, которая ходит в рамки обучения даже, вот, потому что неразрывно это как-то связано, то есть нельзя просто вот как в институте отучился, а дальше пошел уже там работать, хотя, мне кажется, после института тоже везде нужна практика, вот, здесь особенно нужно практиковаться. Вот одно дело, когда вам расскажут психологии пользователя, да, там все вот эти вот моменты, как там человек на что-то реагирует, как лучше делать, а другое дело, когда вы делаете сами сайт, и уже можете применить какие-то вот эти фишки, да, это совершенно разные вещи, вот, поэтому научиться, да, мы можем там за 5-6 месяцев, но все остальное – это практика. Чем чаще вы делаете какие-то сайты, пусть даже для себя вы делаете какие-то сайты, ставите себе задачу, тем быстрее вы уже станете хорошим квалифицированным дизайнером. Вот, опять-таки, напоминаю, что один сайтик в год – это можно, да, через 10 лет, возможно, стать дизайнером. Если вы делаете чаще, даже хотя бы концепты, вот вы там, не знаю, взяли какую-то идею, что на этой неделе я должен сделать концепт какой-нибудь интернет-магазин, редизайн какого-нибудь, да, берете, переделали, страничка целая есть, концепт есть, отлично, пошли к следующему, да, следующий там проанализировали хоть какой-то концепт, чтобы у вас был. То есть руку набивайте на каких-то вот простых хотя бы страничках. Чем больше, тем лучше. Чтобы освоить, не знаю, а развиваться нужно будет всегда. Любые знания бесполезны без практики. Вот да, это то, что вот как раз и сказала. Ну вот на основу действительно там, 6 месяцев, может, и хватит. А вот дальше у нас пойдет другая там жизнь. Да и вообще, в принципе, это та из профессий, которой тоже мы учимся всю жизнь, да, бесконечно. Появляются новые программы, появляются какие-то новые фишки, новые тренды, и мы всегда учимся, и поэтому, если вы человек, который постоянно любит учиться и образовываться, это тоже для вас. Вот, особенно я тоже всегда говорю, что вам во время работы нужно еще оставлять какое-то время, там, час в день, 2 часа в день на какую-то свою учебу. То есть если вы делаете там, просто работаете в офисе и делаете сайты, да, чтобы у вас хотя бы час или 2 часа в день было бы свободное время, чтобы там пройти какой-нибудь урок, какой-нибудь прикольной фишки, да, там, не знаю, какого-нибудь интересного плагина Figma, например, да, изучить новый, или просто сделать какой-то абсолютно другой лично ваш концепт какого-нибудь сайтика, то есть разгрузить голову от каких-то рабочих задач, и вот то, как вы видите, или сделать какой-то интересный арт, там, не знаю, плакатик, да, чтобы немножечко разгрузиться, и это же и есть образование. Даже посидеть на Behance – это тоже время вашего обучения, то есть вы набираете каких-то идей, просто смотрите, да, вот эту вот самую насмотренность. Вот.
с этим тоже вроде бы ответила, да, разобрались. Вы это пишите, задавайте вопросы. Я говорила это. Если что, чтобы я притормозила на чем-то, хотя мне кажется, я и так вроде бы торможу, да, и подробно все говорю. У меня, кстати, вот время я не вижу. Ага. Ой, как раз закрытый чатиком. Так что же нужно делать, как работают дизайнеры? Вот сейчас я хотела показать прям на примере нашего проекта, одного, который мы последний раз сделали. Мы делали его на курсах, а так как у нас курсы – это обучение плюс вот эта самая практика, то есть с настоящим заказчиком, это настоящий сайт с настоящим заказчиком. То есть мы формируем команды из учащихся. У нас есть команда, в которой есть дизайнеры, разработчики, все, кто должны присутствовать в команде. Даем им настоящего заказчика, и они работают над проектом. Вот сейчас покажу на этом примере, что у нас в итоге получилось. Но так как все этапы разработки с самого начала я не могу показать, потому что у нас, как правило, их нет. Если мы делаем прототип, то мы на месте прототипа делаем и сайт. Поэтому я попыталась восстановить ход работы на примере другого сайта. Ну, допустим, я тут откопала. Вот, кстати, дня 2 назад они выкатили новый сайт. Вот. Но я сохранила его старый, и вот он прям вот был какой-то старенький сайтик студии «Свой дубль». Вот 2 дня мне назад обновили сайт, у них теперь хороший сайт, какой-то лендинг. Вот. Ну, как бы хотелось на каком-то более простеньком таком примере показать. Допустим, вот к нам обратился заказчик. Нужно, говорит, переделать старый сайт. Вот, дальнейшие наши действия как дизайнера. Давайте подумаем вместе, что вот, какие дальше у нас действия. Вот нам дали сайт, вот говорят, надо переделать, и вот, а мы сидим. Все переделал. Все переделывать, да. Ну вот за что мы сейчас будем хвататься? Ну, например, шрифты, их слишком много. Они самые разные по стилю. То есть, например, меню одно, оглавление другой шрифт. Например, в том же самом лого совершенно тоже другой. Для текста еще один. Получается, где-то 3-4 шрифта, это слишком много. Точно. Это да. Максимум 2 должно быть. Вот мне кажется, когда я начинала, вот это был красивый минималистичный сайт, потому что когда я начинала, тогда делали такие сайты. Очень-очень. Это вот мы сейчас что такое проводим? Вот обсуждаем. Вот это что вот у нас? Ну, можно. И что, соответственно, на что нужно сделать упор, чтобы сделать, по-новому, потому что, видно, что дизайн устаревший, он был очень давно. Это вот у нас как называется сейчас? Вот мы вот это обсуждаем еще раз. Не реконструкция, а вот что мы делаем сейчас? Первое, что мы делаем, когда мы видимся. Точно. Первое действие, мы анализируем, что не так было со старым сайтом. Некомфортное выравнивание текста. Да, тут можно, наверное, не обсуждать. Тут и некомфортное выравнивание текста, некомфортные шрифты, некомфортно практически все. Но, в принципе, не знаю, вот цветовая гамма, спасибо, что минималистичная для тех времен. Мне кажется, это очень даже неплохой был сайт. Вот. Да, то есть первым делом мы смотрим и анализируем. Да, вот я получила какую-то задачу, и я смотрю, что тут вот как бы не то, и что мне предстоит делать. Вот я как бы разобралась, что тут не нравится. Следующий, после какого-то первичного анализа, действие – это, наверное… Ладно, потише. Следующее действие после анализа. Что мы можем сделать с этим сайтом, чтобы начать его переделывать? Что нам надо сделать, как думаете? Наверное, выбрать тематику сайта, понять, кто на этом сайте будет присутствовать. Если подумали, значит, что-то с кинокомпанией связано. Да, то есть мы должны понять, например, да, кто наша целевая аудитория у этого сайта, да, а кому же этот сайт будет нужен, кто этим сайтом будет пользоваться, и выбрать себе целевую аудиторию. Как подробно на том, как выбирать, естественно, не могу остановиться. Вот, то есть если коротко, да, подумать, для кого мы теперь будем этот сайт делать. Теперь мы знаем, для кого мы этот сайт, например, будем делать. Следующий наш шаг какой может быть? Можно посмотреть конкурентов. Изучить конкурентов, да, это, в принципе, тоже может входить вот в этот первый анализ, то есть посмотреть, как у конкурентов, да, просто посмотреть, а что же я могу предложить, да,
Еще следующий, дальше, куда мы пошли? Дальше что мы сделаем? Прототип. Вот как раз, да, прототип, но перед прототипом мы же должны знать, что мы там на прототипе-то разместим, да? А для этого нам что было бы неплохо сделать? Догадайтесь, задумайтесь, нет? Путь пользователя сначала продумать. Точно, да, составить карту сайта, продумать путь пользователя, да, сколько у нас будет страниц на сайте, то есть поработать с информацией, какие у нас страницы должны остаться, а какие нам не нужны, а какие мы можем из 2 страниц вообще сделать в одну, чтобы было удобно пользователю читать эту информацию, да, то есть мы должны поработать с информацией, понять, сколько чего у нас должно быть, составить какую-то карту, да, и вот только когда мы составили вот эту карту, собрали всю нужную информацию для наших страниц новых, да, вот, например, мы решили, что вот у нас, ну, допустим, вот такие-то странички будут, я здесь, конечно, для примера оставила, вот только когда мы имеем вот эту информацию, мы уже можем приступить к какому-нибудь прототипу, да, вот прям такому базовому прототипу. То есть где что у нас будет находиться. Опять-таки все это мы располагаем с точки зрения UX. То есть что у нас в самом начале на главном должно идти, например, какая-то шапка, да, чтобы человек ориентировался на сайте. Что следующим у нас должно идти на сайте? Какой-то главный экран, который будет отвечать на вопрос, например, куда я попал, да, вот. Я должен продолжать этот сайт смотреть. Да, дальше. А вот почему мне его надо продолжить смотреть, и что я здесь получу на этом сайте, да, и вот, пожалуйста, там какой-нибудь следующий блок, там, не знаю, товаров, услуг, категорий каких-нибудь, да, то есть это, опять-таки, я вот рассуждаю, да, для этой целевой аудитории, что будет важно увидеть на главной страничке, чтобы зацепиться и просмотреть ее там до конца, да, или как-то заинтересовать вот эту целевую аудиторию, да. Вот на большом общем блоке можно сделать баннер слайдов, Мгм. самых частых, наверное, услуг для пользователей. То есть Ага. как витрину. Да. Можно на главном баннере каких-то частые услуги, да, но здесь на самом деле, опять-таки, вспоминаем, что мы должны быть немножечко психологом. В случае с каким-то главным баннером, тоже открою секрет, но я думаю, у нас время есть, нужно не только, вот сначала мы подумаем, например, а что здесь будет лучше для пользователя, да, разместить, например, там, акции, да, или какие-то частые услуги, чтобы человек сразу зашел, и вот у него как бы сразу было, да, но и тут же мы должны спросить у заказчика, а смогут ли они часто пополнять вот этот баннер, а смогут ли они сами потом его сделать, потому что мы сделаем красивую картинку, а потом через месяц они будут менять акцию и сами сляпают вам какую-то картинку во весь экран, ну так себе, вот в PowerPoint там наляпают, как могли, да, и тут мы должны спрашивать, а вы сможете потом это обслуживать или нет? Если нет, ну, да, то есть мы можем предложить варианты, то есть вы можете, например, обращаться к нам, и мы можем вам делать каждый раз, да. Если у них нет возможности, тогда мы можем либо статичный один красивый баннер какой-то сделать, да, либо упростить его максимально так, чтобы они могли реально хоть в PowerPoint его потом собрать по какому-то образцу, да. То есть для пользователя удобно, чтобы было, и спросим обязательно заказчика, чтобы наш сайт потом через месяц не превратился в какой-нибудь так себе. Вот, чтобы он все-таки оставался у нас красивым, потому что очень много таких сайтов, которые ты, например, сделала, и потом тебя просят, а покажи какой-нибудь сайт, который ты разработала, а уже прошло время, и тебе, в принципе, уже стыдно его показать, потому что он жил своей жизнью, заказчик его сам как-то наполнял, и ты там открываешь и думаешь, не говорите, что вот как бы это я, да, потому что это частая проблема, когда заказчик начинает его заполнять, мы-то придумали что-то классное, да, например, а заказчик свои баннеры, свои там рекламки, свои что-нибудь еще, фотографии какие-нибудь свои ставит, да, и все, и вот это все рушится, и это все некрасиво, вот, поэтому важно тоже спрашивать всегда заказчика, как он будет это заполнять, а как мы можем ему облегчить жизнь, да, и предложить, как можно заполнить этот сайт, чтобы он остался красивым, вот, то есть мы, например, создали прототипчики, да, какие-то вот, и на этом этапе все прототипчики, то есть все выписываем странички, которые у нас будут на сайте обязательно, все формы для связи, всплывающие, являющиеся, все не забываем, все себе зарисовываем, делаем из них прототипы, пишем всю на них информацию, потому что сложно эту информацию иногда собрать, то есть вот у нас есть как бы страничка, ну, например, там, не знаю, с историей компании, да, но текста с историей компании у нас нет, то есть нам надо это еще где-то и добыть, то есть сделать запрос, да, чтобы нам сделали какую-то классную историю, чтобы ее как-то оформить. Вот, то есть все собрали. Дальше следующий этап, можно поискать референсы. Как ищем референсы? Ну, здесь я не знаю, стоит ли подробно останавливаться, наверное, каждый все равно уже как-то
пробовал, да, но я расскажу просто вот как делаю я. То есть я думаю, как бы я видела этот сайт и, например, спрашиваю заказчика, а как он хочет видеть этот сайт. То есть у меня обязательно 2-3 каких-то варианта есть. То есть я, например, сделаю подборку то, как заказчик хочет видеть этот сайт, и свою подборку то, как я вижу этот сайт. Особенно если вкусы наши не совпадают. Вот. То есть я накидываю кучу каких-то картинок, которые, вот, мне кажется, должны подходить, отражать какую-то эту идею, и из этой кучи картинок я вот составляю какой-то прям макетик такой, прям быстренький, простой макетик. Например, выбрала какие-то варианты референсов, и на их основе быстро сделала какую-то внутреннюю страничку, да, вот там что-то вот вроде такого. Она простенькая, несложная. Эта страничка нужна для того, чтобы показать заказчику, чтобы он сказал, что нет, это вообще не идет, и мне было бы не больно и не обидно, потому что я не сидела 3 недели над этим проектом, да? Вот, поэтому нужно научиться очень быстренько там собирать референсы, то есть это не сидеть на Behance 3, 4, 5, 6 часов, да, а прям быстренько насобирать какие-то картиночки, вот это подходит, вот это подходит, вот это подходит. 5 штук собрали, отлично, даже вот видите, из 3 запросто можно сделать какой-то уже макетик. Все, приступаем к макетику, смотрим, откуда мы возьмем какие-то цветовые сочетания, откуда мы возьмем формы, откуда мы возьмем шрифты, и из этого делаем один какой-то макет. Все, сделали, дальше пошли к следующему, там, следующая часть референсов, и на основе следующей части референсов также быстренько делаем какой-то макетик. Пусть наш текст сейчас временный, со старого сайта, да, нам нужно показать концепт на этом этапе. Вот. Я обычно делаю вот чуть ли не в самом начале, на самом деле, сейчас уже вот эти референсы, мне так легче понимать, к чему я потом стремлюсь и какие вот эти вот проекты я должна дальше делать. То есть я уже конкретно под какой-то дизайн. Мне так удобнее, поэтому я практически вначале могу вот эти концепты показывать, а дальше на основе этих концептов я уже делаю прототипы, потому что я уже легко их сделаю под свой дизайн, потому что я уже рассчитывала на него. Вот. Так, если есть еще какие-то вопросы, тоже пишите и задавайте. Вот. Поехали дальше. То есть вот на этом этапе, то есть на этапе прототипов мы уже посмотрели. Сейчас мы идем в наш проект, который вот мы делали, это Сапропель. И где-то я тут вот собрала тоже вот искания всякие. То есть вот собирали, вот у нас, например, страничка «История компании». История компании, вот она выглядит вот так вот. Я напомнила, да? Идея, вот референсы, то есть идея была как вот старые газеты, что-то такое сделать. Ну, кстати, получилось красиво. Когда его переделали. В смысле, когда переделали? Да, я переделал. Да? Да. Ну, то есть там просто перераскидал блоки, я говорю, слушай, вот так, мне кажется, лучше, давай попробуем так. Ну мне конечный вариант, наверное, прислали. Да. Поэтому я вот этих нюансов не знаю, но в итоге все красиво. Это да. Как сохранили, просто чуть-чуть это все передвинули. Ага. Да, то есть вот сколько еще вариантов я тут хотела тоже... Нет, у меня здесь не осталось. Сколько вот этих вариантов делается перед тем, как получить какой-то конечный результат. То есть страничек на самом деле очень много. То есть сделали одну страничку, чуть-чуть сдвинули текст, чуть-чуть подвинули картинки, чуть-чуть поиграли еще шрифтом. Новые странички. На самом деле их очень много. Здесь вот уже конечный вариант. Опять-таки вот взяли референсы и сделали страничку. Проект Сапропель – это очистка водоемов. Вот, с этого можно было даже начать. Сначала была идея сделать что-то, там, дизайн какой-то с чистой водой, природой, а потом заказчик вроде как нам сказал, что очищать водоемы не очень бы хотелось больше разрабатывать и проектировать. И тогда мы сменили наш концепт на немножечко другой, то есть сделали такой вот, как будто бы вот проект, связанный больше с проектированием, вот с разработкой, с проектированием, то есть он совсем как бы не отражает экологию, воду, то есть нет каких-то зеленых оттенков, у нас вот есть именно такое вот как проектное, что-то проектное, вот шрифт какой-то определенный, блоки какие-то вот такого стиля. Вот, то есть видите, как иногда очень сильно зависит от общения с заказчиком конечный результат. То есть мы можем сделать что-то с экологией связано. Вот сейчас бы сделали бы красивые озера и стали бы поступать там заявки с очищением этих водоемов. Но было это не очень нужно. Нужно было другое. Надо было на 180 градусов развернуть свой дизайн, чтобы показать его вот таким, чтобы вот это, что хотели заказывать люди. Видите, как все тут на самом деле очень интересно устроено, очень тонко. Вот. Что вот, то есть мы выбрали и сделали наконец-то какие-то странички. Вот, наверное, конечно, вот этот вариант, да? Вот. Вообще классно.
сделали конечный вариант, то есть у нас все как вот такой под старой газеты, наш заказчик очень возрастной такой, поэтому хотели еще и ему тоже угодить, чтобы ему тоже нравилось, чтобы ему было комфортнее и приятно тоже как-то вот на это все смотреть. Не знаю, получилось или нет, надеюсь, получилось. Вот. Представляете, сколько страничек, то есть вот у нас идет, каждую страничку мы отрисовываем, вот, например, вот одна страничка, как версия. Дальше у нас всегда идут адаптивы. То есть вот это то, что я говорила, что мы все равно изучаем, как это делать, как делать мобильную версию. Дальше идет адаптив планшетной версии и мобильной версии. То есть когда мы делаем мобильную версию, мы понимаем, как там действует наш пользователь. Он действует там по-другому, нежели как на сайте, да. У него там определенные ограничения есть. Вот, мы это все учитываем и создаем уже страничку сайта мобильной версии. Вот у нас получается такой вот, на самом деле, не сильно большой проект, но вот примерно сколько страничек нужно будет вот отрисовать, сколько окон отрисовывается, да, я быстро пытаюсь так вот показать, чтобы примерно понимали объем работы, которую делает дизайнер. То есть вот мы упустили, что на самом деле на месте вот этих всех страничек были еще вот такие вот прототипы. Прототипы, где сначала работали с информацией, а потом на их месте у нас появляется дизайн. Вот. То есть вот все вот эти вот странички, все спроектированы, все адаптированные, все-все-все тут как бы есть. Если какие-то дополнительные у нас баннеры, да, там подразумевались, как бы, что меняются, мы их тоже все сюда вот делаем, выкладываем. Вот такие странички, и примерно вот столько все делают. Вот. На самом деле, как бы это практически все из этапов работы. Сейчас я вот вернусь на вот это вот важный файлик. То есть проводим первичный анализ, знакомимся с проектом, изучаем конкурентов, собираем какие-то свои референсы, задаем концепт, согласовываем, например, с заказчиком. Дальше думаем, для кого мы делаем этот проект, то есть кто будет пользоваться этим проектом, как мы можем показать этот проект, обсуждаем, как будет лучше наполнять этот проект потом заказчику, структурируем информацию, то есть что у нас должно быть на сайте, какие странички должны быть, в какой они последовательности должны быть, что на них должно быть, в какой последовательности на них должна быть информация. Все это просматриваем, но единственное, вот я выделила вот это синим цветом, потому что если в команде есть аналитики, то нам это становится чуть-чуть проще. Этим могут заняться еще аналитики, а мы можем проверить, согласиться, не согласиться, как бы вот. А если в команде нет аналитиков, то это делаем мы. Составляем карту сайта, путь пользователя, да, вот это, потом прототипы, которые я показала, вот самые такие простые базовые, где у нас должна находиться какая-то информация, ну и, соответственно, на месте прототипов у нас потом появляется наш дизайн. Ну и после дизайна, когда мы согласовали все странички, когда у нас есть все странички с дизайном, мы уже делаем адаптивы в самом конце, и последнее мы рассказываем, презентуем о нашем проекте так, чтобы его приняли, и вот тут еще 10-й пункт, получаем зарплату. Вот. Почему-то не дописала. Не всегда уже такое бывает, не знаю. Смотря как поработали, смотря как презентовали. Конечно, между каждым из вот этих вот пунктов у нас появляется в жизни-то что еще? Что-нибудь напишет, догадается? Не самые. Вот, точно, да. Между каждым из этих пунктов, конечно, у нас присутствуют правки. То есть это такие вот чекпоинты, да, то есть мы там собрали референсы, сделали концепт, пошли к заказчику, утвердили, да, там, если не утвердили, сделали какие-то правки, что-то поменяли. Дальше, там, не знаю, проструктурировали информацию, собрали всю информацию, пошли к заказчику, обсудили, получили правки, исправили. Может быть, снова получили правки, снова исправили, такое всякое бывает. Точно так же с прототипом. Сделали прототип, пошли, обсуждаем, да, все ли мы правильно там сделали. Если что, опять делаем правки и так далее. То есть понятно, что вот тут у нас еще куча прав. И время поджимает, да? Не знаю, у меня вот часы закрыты. 10 минут. 10 минут до самого конца. Сейчас я думаю, что потом можно просто сесть даже в том же Татуине, например, и просто уже там в режиме вопрос-ответ какой-нибудь пообщаться. То есть освободить вот здесь, да, например? Да, просто. Перейти. Мне просто ноут нужен будет. А у меня нет, ну вот это. Нет, есть. Запись включена. Ладно, нам нужно, наверное, быстрее. А может быть, кстати, просто не очень много, может быть, у нас вопросов. Мы успеем, наверное. Ну да. Потому что по зарплате на самом деле Нет, я к тому, что все просто, и у нас конец. Нет, о материале рассказать, ну и даже конец, если. А именно вопросы, которые накидают,
да хоть вот тут в стекляшку сесть и уже пообщаться в непринужденной обстановке. А с Можно. телефона ребята поспрашивают там даже голосом, вот типа того. Можно. То есть неофициальная часть такая. А кто-нибудь вообще хочет задавать вопросы? А то у меня какие-то сомнения. Если у кого-то будут какие-то вопросы, мы можем остаться с вами, и вы можете просто позадавать свои вопросы. Я просто в свободной форме уже поотвечаю, потому что здесь сейчас у нас презентация закончится, и нам нужно вот какое-то время, например, если у вас есть какие-то вопросы ко мне, что-то подробнее узнать о том, как что-то работает, что-то еще там из профессии, чего я не рассказала, и вам именно это непонятно, чтобы я ответила на эти вопросы. Ну, ладно, пока вот думайте, напишите, пожалуйста. Просто отключаться нам тогда или не отключаться, или я остаюсь, и у меня какие-то вопросы потом появятся. Что по зарплате? Интересный вопрос. А как у разработчиков по зарплате? Не знаю. Ну ладно, там явно больше, чем у дизайнеров, тайну открою. Но и учиться, конечно, гораздо сложнее. То есть, да, в дизайн, через дизайн вход войти гораздо проще, легче, особенно если вы человек там, творческий. Да, ну и, соответственно, зарплата по сравнению с разработчиком, конечно, ниже. Не буду говорить, что прям такие вот горы, там, 200 тысяч, да, в месяц. На самом деле, да, можно найти, но для этого нужно быть, ну, хотя бы сеньором каким-нибудь. Да, начнем с реальности, что, например, у нас по Нижнему Новгороду. По Нижнему Новгороду начинающим могут предложить от 40, 50 до 60. Вполне вот начинающим точно нормальная как бы зарплата. Вопрос, будете ли вы искать работу уже. Дальше, естественно, по возрастающей. То есть если вы уже уверенный такой пользователь, там может уже идти и 80, и если вы уже сеньор, то до 150 зарплата вполне может быть. Если вы поищете не в Нижнем Новгороде, а где-нибудь в Москве удаленно, там приятнее цены. Вот. Надеюсь, тоже коротко как бы сказала. То есть я не завышаю, я говорю правду, и действительно, как бы поэтому, начиная с начинающих, начинающий не получит сразу 80 тысяч, хотя кто знает. Может быть, где-то реально в Москве можно найти такое. Вот, в Нижнем Новгороде, естественно, рассчитывайте, что в начале зарплата будет меньше. Если на фрилансе тут, конечно, сложно так вот просто ответить, какой у вас будет чек. Это зависит от вашей самооценки в первую очередь, сколько вы готовы брать за свою работу. Поэтому насчет фриланса ответить четко не могу только по зарплатам. Что у нас, мне кажется, еще вот есть время, вот как раз у нас есть время по вопросам. Если у вас есть какие-то вопросы, то задавайте, потому что в чате вот пока не пишут. Я надеюсь, еще никто не ушел у нас из чата. И все дослушали меня до конца. Есть ли какие-то вопросы? Можно тоже задавать. Ну, а вдруг можно заразиться дизайном? Я пробовал. Да? Да. Не пошло, да? Иммунитет, видимо, хороший. Не Стойкий. это просто ты такой сделал, закрыл, потом открыл, переделываем. Так до бесконечности. Ну, я вот как бы, да, говорила, что есть некий такой минус. Внимательно слушаю. Спасибо. Спасибо, что внимательно слушали. Я вот тут пытаюсь как бы пободрее махать руками, чтобы такое утро, такое, да, сонное утро субботнее, как-то всех разбудить. Так, советуйте, как искать работу начинающим UX и UI-дизайнером, кроме HeadHunter. Ну, честно говоря, могу дать совет, которым, на самом деле, как я понимаю, не все пользуются. Это заходить на сайт компании, в которой вы бы хотели работать, или просто вот, ну, как бы вот нашли ряд сайтов компаний, где вот вам бы хотелось как-то работать, отправляйте туда резюме. Просто берете почту и отправляйте туда резюме. Не на HeadHunter ищите, а отправляйте резюме. Иногда бывает, что там, ну, на сайте пишут, да, вот у нас открыта, например, такая-то вакансия. Даже если нет, отправляйте, потому что компания посмотрит, скорее всего, да, и где-то вас отложит. Особенно если эта компания не огромная московская, да, так скажем, а какая-то нижегородская, то вас точно как бы посмотрят и себе отложат, потому что текучка всегда есть, они всегда нужны, и никогда не знаешь, в какой момент тебе понадобится этот дизайнер. И ты сразу вспоминаешь, что, вот у меня там была какая-то заявка, смотрим по заявке, да, кто там присылал, и, возможно, можно откликнуться. Вот, поэтому хороший способ. Ну и какие-то, мне кажется, вот резюме рассылать, просто главное вот так вот резюме постоянно рассылать. На HeadHunter, по-моему, еще Работа.ру, да, вот есть вот эти вот сайты, прям вот рассылать. Если хотите получать заказы
на фрилансе, да, там на разработку сайта, хотя бы об этом говорите. В соцсетях об этом говорите. У каждого очень много друзей в соцсетях, и напишите там, что, ребята, я делаю сайты. И вот эти там, не знаю, 400 ваших человек, друзей, которые увидят ваши сообщения, у них же есть тоже друзья. И когда кому-нибудь понадобится, обязательно кому-нибудь понадобится сделать сайт, и обязательно кто-то спросит кого-то, а нет ли у тебя знакомого дизайнера, который может сделать, он вспомнит ваше сообщение где-то в соцсетях и скажет: а слушай, вот, у меня вот этот человек. Просто проблема в том, что все, особенно начинающие, об этом не говорят. Вот в соцсетях, нету. Заканчивает курсы, и как бы ты спрашиваешь вроде, напишите хоть что-то о себе, вот что я теперь дизайном занимаюсь. Не знаю, может быть, это синдром самозванца и страшно, не знаю. Но вот как-то надо преодолевать, чтобы работа нашлась. Так, еще какие-то будут вопросы? У нас пока есть время, может, даже вот уложимся. Точно. Он же у меня был первый. Забыла. Вот. Если вы почувствовали, что знаний хочется больше, гораздо больше, если вы почувствовали, что хочется поучиться, пожалуйста, приходите на наши курсы. Мы здесь вот как раз-таки мы старались создать такие курсы, где мы закрываем сразу и практику, и теорию. То есть не просто теорию изучаем, но еще сразу работаем на практике. То есть, как я уже говорила, у нас настоящие команды формируются, настоящие заказчики. Как у нас? Прикольный подход, да? Я бы сказал, не то, что прикольно, это один из лучших подходов. Один из лучших подходов, вы Да. представляете? Честно говоря, да, это, как бы по мне тоже это шикарно, потому что вот реально, когда ты заканчиваешь курсы, у тебя вот этот синдром самозванца, тебе страшно куда-то даже отправить резюме. Когда у тебя уже есть какой-то опыт чего-то, да, разработки, общения с заказчиком, общения с командой, тебе легче отправлять резюме и легче заявлять о себе как о дизайнере начинающем. Поэтому если кто-то вдруг заинтересовался, если кто-то не заканчивал, может быть, заканчивал и понимает, что недостаточно в чем-то там каких-то знаний, то мы с удовольствием ждем. Я жду. Заказчики, они знают, что студенты делают? Конечно, знаю, да. А как это строишь? Правила игры, они на входе. Конечно, наши заказчики знают, с кем они работают, но мы как бы доделываем проекты до конца, никого не бросаем, не кидаем. Все-таки какая-то надежность есть у нас. Тут все просто. Вот есть какая-то маленькая организация. А ты, может, сюда подойдешь, чтобы получше слышно было? Как раз, чтобы не Да, там у нас есть. Это, да, вопрос про заказчиков, как это все устроено. Заказчики разные, во-первых, то есть на курсах заказчики, они небольшие, но они реальные. И есть такие заказчики, которые никогда в жизни никакой сайт бы не сделали, там нет денег и нет даже понимания, с чего начать. Мы говорим, начать можно с нас, но мы сделаем за 2 месяца очень что-то такое простое, потому что нам это нужно, чтобы люди у нас опыт приобретали реальный, а круче реального опыта нет ничего. Вот. А вам будет какой-то, типа сайт-визитка. Сайт-визитку. Пропель открой там. Да. Или многостраничник какой-то. Да, кто-то умудряется и делает прямо админку даже на курсах. Хотя... это сложно успеть, просто у нас сжаты все равно такие. Вот у нас временные рамки есть, за которые нужно успеть. И это приближает к реальной работе, где есть дедлайны. В реальной работе всегда есть дедлайны, и у нас очень к этому прям близко. Да, то есть можно как минимум все это поизучать, да, на сайт поизучать, посмотреть, какие наши проекты. Потом мы делаем на курсах. Потом люди приобретают опыт на курсах, идут на стажировку, и нам проще таких людей взять. Там совсем большие проекты. О чем я Там буду... уже прям разработка такая, да. Да, как в IT-компании ЛАД, типа, да, и в других таких довольно-таки больших компаниях, по нижегородским меркам. Вот. И заказчикам во-первых, я их отбираю, я еще не каждого беру, да, я сколько-то тысяч лет отработал на фрилансе сам лично, и с этими заказчиками просто вообще съел собаку. Вот это ты писал, что уже закончил курсы UX, UI и хочет работать. Это уже на стажировку конкретно. Да. То есть людей с опытом, конечно, на стажировку пока... Если прям чувствуете силы, возможности, что можно сделать, посвятить этому время. У нас есть стажировка отдельная, но она там дольше. 6 месяцев у нас, да? Не, там реально, если есть какие-то крутые проекты, там прям хорошие проекты Figma уже серьезные, то
шанс хороший получить еще более такой серьезный опыт именно командной работы. Вот. Да, я сейчас просто начну следующее у меня выступление в 11:30, уже тут люди подключаются потихоньку. Что, мы тогда здесь завершаем, получается? Да, мы тогда здесь завершим. Вот. Учимся, учимся. Всем, наверное, пока. Да, Да, сделаем. всем спасибо, что сделаем с утра рассылочку. подключились. Даже разговаривали с нами в чате, это вообще здорово. Разговаривали? Да, даже разговаривали. Вот это крутяк. Ну и если что, да, можно подключиться к следующей встрече, которая будет сейчас. Там будет дополнение про стажировки, вообще про все на свете.